Конкурс єврейське життя на Криворіжжі» вчора і сьогодні практично сягнув свого екватора. На цій п'ятій вже зустрічі стало зрозуміло, що з наближенням до фіналу хвилювання зростає і в організаторів, і в учасників. Якщо на перший фотоконкурс було подано всього три роботи. то сейчас я цифру называть не буду, но поверьте мне, это очень много, уже жюри приходится отбирать, отсеивать, и уже разгораются нешуточные такие страсти для того, чтобы каждый уже хочет принять участие и считает это за честь. Программа вечера была насыщена разноманитными заходами, в том числе и интересными встречами. Сегодня у нас впервые в городе присутствует олимпийская чемпионка Лилия Подкопаева. У нее есть своя программа от ЮНЕСКО, это по здоровому образу жизни, в принципе, ее основная, но также у нее программа «Путь к успеху». Раз в две недели мы привозим селебрити, которые приезжают для того, чтобы мотивировать нашу молодежь, наших криворожан. В принципе, суть такова, всех приездов этих звезд, что они сами обычные люди, что у вас есть все силы для того, чтобы что-то сделать и в этой жизни достичь. Цель нашего мероприятия ⁇ привлечь как можно больше молодежи, жителей Кривого Рога, показать, что эти конкурсы проводятся не просто так, а для того, чтобы происходило больше и больше знакомств между молодежью, чтобы они видели, что свои вечера и досуг можно проводить не только в ночных клубах, не только в дискотеках, а и за полезным занятием. С таким же побажаннями и добротой инициативности извернулся до молоді міський голова. Прошу вас, чтобы вы были неравнодушны, чтобы вы были инициативны, чтобы у вас была вот какая-то своя жирка, своя как внутренняя, так и внешняя красота. У каждого из вас, чтобы было счастье, и у каждого из вас, чтобы были идеи. Тогда у вас жизнь пройдет не зря. Творчески и красивый. А я хочу, чтобы у нас каждый молодой человек Кривого Рога проявил себя и был творческий и красивым человеком. Цього разу журі обрало до фіналу шість фоторобіт. Ще за 20 світлин додатково проголосували бюлетенями глядачі. Серед усієї кількості зібраного матеріалу цікавих знімків не так вже й багато, зазначають фотопрофесіонали. На їхню думку домінують постановочні знімки, а реальних сучасних сюжетів бракує. Тож під час зустрічі довелось провести роботу над помилками. Фотографів-аматорів підтримали порадами і консультаціями. должно быть э, больше какие-то жизненные, ну, жизненные события евреев в Кривом Роге, чтобы показывалась массовость и показывали, как им на самом деле живется в Кривом Роге сейчас, плохо или же хорошо. Но я не знаю, как, как, каким евреям сейчас плохо живется в Кривом Роге. По-моему, все все хорошо. А на выставке большинство фотографий доминирует тем, что э, все плохо, они там плачут, молятся и все остальное. Это их э, культура, они этим живут но на криворожье нужно правильно показать и правильно подчеркнуть, что они делают здесь и ну как им живется на самом деле. Алеш тавин и конкурс, чтобы выбрать на это Цьому участнику пощастило его фото відібрані на выставку. мы нас две работы. Первая фотография это еврейская женская молитва, где женщина закрывает глаза и молится. И вторая фотография это в черно-белом стиле, где две руки тянутся к свечи. Фотографии абсолютно живые, это было на празднике Шаббат сделано по Днепропетровском. Э -э, наша еврейская криворожская община там праздновала Шаббат на туристической базе. Фотографии просто случайно, абсолютно без обработки никакой. В чистейшем виде они отправлены были на конкурс. Очень важно показать истинные, истинные, вот, э, истинную душу еврейскую, скорее всего, фотографию, чтобы фотографии были не поверхностные, они а слились за собой какое-то содержание и хотя бы э, более-менее чем глубокий смысл. Для нашего коллеги конкурс насамперед є випробуванням на сам випробуванням и на профессиональность. То, что тут думка по журі жюри, очень важно. Но сценарий написан по тем условиям, которые были затребованы для участия в конкурсе. То есть там было три временных пространства. Это, грубо говоря, 19 век. То есть это кривой рук, понятно, 19 век, потом период Второй мировой войны и современность. Вот. Я написал сценарий, который показывает еврейскую жизнь в эти три периода. Ключевое звено, связующее звено между этими тремя временными событиями — это род. То есть это история одного рода. Во-первых, тема мне близка. И мне... То есть я пишу сценарий давно. И будет очень хорошо, если мою работу сценарную оценят люди, которые профессионалы в этом деле и очень известны в Украине. Матеріали на конкурс прийматимуться до 8 лютого 2014 року. Автора кращого сценарію та кращих фото чекають грошові винагороди.